Вы знаете, что профессия переводчика является одной из самых востребованных и престижных во всем мире. Хотя, конечно же, сейчас скептики существуют. Ряд скептиков, которые утверждают, что скоро профессия переводчика выглядит, как выглядели когда-то мамонты, потому что людей заменят компьютеры. И многие в наше время уже используют онлайн-переводчики, такие как Google несмотря на все это, современные тенденции доказывают обратное, что с ростом информационных технологий профессия переводчика не утратила своего значения, своей актуальности, и никакой компьютерный перевод не может быть сравнен с профессиональным. Я думаю, вы с этим сталкивались или сталкиваетесь постоянно и понимаете, о чем я сейчас говорю. Что же касается нашей кафедры, то здесь работают преподаватели, которые подготовят и сделают вас специалистов, которые смогут в будущем работать в различных сферах экономики. Но кроме того, я хотела обратить ваше внимание, что это не только хорошие специалисты, но и добрые, отзывчивые люди, что является немаловажным фактором в студенческих, скажем, преподавательских отношениях. Еще э, есть два, э, скажем так, преимущества, которые отличают наш ВУЗ от других вузов. И я бы хотела обратить ваше внимание на это. Ну, Во-первых, в нашем ВУЗе идет глубокое изучение английского языка не только переводчиками, но и экономистами, что дает возможность на четвертом курсе сдавать госэкзамен по английскому языку. И те, кто получает оценку отлично, то есть я сразу обращаю внимание, чтобы это была мотивация еще с первого курса изучать английский так, как нужно. Те, кто получает оценку отлично, они имеют право защищать диплом на английском языке на пятом курсе и получать сертификат переводчика по своей профессии. То есть не все вузы дают такую возможность получить вам диплом экономиста, плюс еще сертификат, который даст вам возможность работать переводчиком по своей профессии. И есть еще один фактор на которые хочу обратить ваше внимание. Сейчас у нас существует такая возможность параллельно учиться здесь и в польском университете. Это после третьего курса студенты на четвертом или пятом курсе имеют такую возможность. Преподавание ведется, конечно же, на английском, поэтому вы должны быть подготовлены к этому. Продолжительность там всего две недели, но после этого вы защищаете диплом и получаете диплом европейского вуза, то есть не все учебные заведения тоже могут похвастать этим. Поэтому, как бы, когда будете делать свой выбор в сторону того или иного вуза, вспомните то, о чем я только что сейчас вам говорила, приходите к нам и изучайте английский в правильном месте. Спасибо. Спасибо.